А в семье ветеринарного врача Валерия Николаевича Голова и Елена маленькая отца. Ах, как я устала от этого французского! Паранг обедался на нас не Здравствуйте! Меня зовут Агния, а это мои родители. Моя мама Лария Ильинична занимается домашним хозяйством, а мой папа Лев Николаевич известный ветеринарный врач. Поэтому у нас дома какая-то курица. А в нашем ряду, как в зеленом саду. Пич! Птичь. Красавчик. Сместе пения щелкали осень. Эх, щедолта-щего да лиха раскивает лихо. Птички-чеканчики. В стаканчике клади. Там усинец-озорница. Пепчий на хвост. Рыбки, хвостатые, пучеглавые, усатые, блестятые, львоватые, в воде в сидит в палочке. режим Ja teraz mam zaufanie do to już. że paska, że masła, że że to dla O że ma godzi, o ziemach na czakry. А я не знал, что я расту. Все время, каждый час. Я сел на стул, но я расту. Расту, шагая в класс. Расту, когда влежу в окно. Расту, когда сижу в кино. Когда светло, когда темно, расту, расту я все равно,

Стоим мы с папой на мосту, он не растет, а я расту. Отметку ставят мне не ту. Я чуть не плачу, но расту. Расту и в дождик, и в мороз. Уже я мама. E Я учусь, слава Богу, но я, кажется, сижу уже ничего не знаю. Полина, художники песочной анимации, Кустурова Алина и Елисеева Ева. Янка с кроликами Пола Продавец рыбок Ариков Дмитрий. Любопытная дамочка Зенка Злата. Дама с баллонкой Бесова Ника. Хозяин Волкодава Веськов Станислав Гости из Англии Вериш Виктория И Весова Ника Гости из Франции Голубева Юлиана Салабай Ирина качева Валерия. Шульгин Андрей. И Белоус Ярослав. Девочка-первоклассница Салабай Ирина. За данную постановку наш детский сад победил в номинации «Лучшая режиссерская постановка».